Autorégulation psychique. Première partie. Ну, сегодня мы поговорим об одном из направлений Aujourd'hui, nous allons parler d'un aspect du yoga которое также можно назвать искусством психической que l'on peut appeler саморегуляции l'art de l'autorégulation psychique и о роли психической саморегуляции et du в rôle que развитии. celui-ci a dans le développement spirituel de l'homme. Вот оглянемся вокруг и увидим, как Observons много ce qui nous entoure людей, какой огромный et процент constatons людей qu'un grand nombre de страдает personnes от своих неудач в souffrent материальном d'échecs мире, dans le monde matériel. от болезней, Ils souffrent de maladies, от того, что не могут найти смысл в своей жизни. de l'incapacité de trouver un И sens à leur vie. результат– это депрессии, неврозы, Cela прочие produit des психические états dépressifs, des нарушения. névroses et autres sortes de désordres psychiques. Спиваются люди, попадают в зависимость от наркотиков, Plusieurs d'entre eux deviennent des alcooliques, становятся на путь drogués, преступлений, criminels, на путь самоубийства. se suicident. Могу утверждать с полной ответственностью, что Je peux vous assurer невозможно достичь qu'il est гармонии impossible d'atteindre l'harmonie и, по большому счету, успехов в своем бытии et avoir du succès dans la vie без вмещения в свое мировоззрение Бога. sans l'inclusion de Dieu dans notre vision du monde. И без серьезной работы по доведению своей этической составляющей, Y compris sans un sérieux travail в sur notre соответствии sphère с тем, éthique, какими нас хочет видеть conformément à Бог. ce que Dieu s'attend de nous. И каждому человеку было бы правильнее всего Et начать il est свой путь préférable de commencer le преображения processus de transformation de как soi раз с изучения картины мира. par l'étude de la vraie nature Что du такое monde. Бог? Ведь очень Qu'est-ce que мало Dieu? кто из людей понимает это. Très peu de personnes le savent. Очень мало. Très peu. Даже среди тех, кто убеждены абсолютно в том, Même что они parmi ceux верующие, convaincus être но croyants. они не понимают, во что они веруют, Pourtant, ils ne comprennent pas ce en quoi ils croient. кого они веруют. Qu'est-ce que ce Dieu en qui ils croient? Они называют только лишь имена, Ils répètent simplement les noms какими
люди именуют que Бога, les gens utilisent pour le nommer, природой мироздания и смысл mais своей ils ne жизни. comprennent pas la nature de l'univers et la signification de leur vie. И вот во всем этом надо разобраться. On doit savoir et comprendre ces choses. Очень трудно множеству людей, которые были Malheureusement, воспитаны в атеистической или, plusieurs personnes скажем éduquées так, dans un environnement глухорелигиозной athée среде ou dans un environnement religieux que l'on pourrait qualifier de ridicule легко переключиться на ne истинные peuvent pas знания, comprendre la vraie connaissance которые подразумевают бытие Бога à propos de l'existence de Dieu с правильным пониманием того, каков Он. et comprendre ce qu'il est. И при этом, что нужно не Qu'une попрекать minorité перед Ним comprenne и que nous не n'avons pas уповать à на lui demander спасение quelque chose, тех или иных обрядов, n'avons pas à chercher le salut sous а forme de rituels, активно mais созидать avons себя plutôt à nous transformer такими, какими нас хочет видеть Бог. selon ce qu'il veut que nous soyons. В то время, когда в России еще Avant, нельзя было упоминать lorsqu'en слово Russie, Бог, говорить il о était Боге, interdit de parler de Dieu, разъяснять природу Бога. Мы преподавали искусство психической саморегуляции, nous avons enseigné l'art de и l'autorégulation при этом psychique, вынуждены были не упоминать слово mais Бог. devions éviter d'utiliser le mot Dieu. Но, тем не менее, Pourtant, почти все успешно занимавшиеся, нет, неправильно сказал, tous les все étudiants qui ont неуспешно assisté à nos занимавшиеся cours начинали ощущать бытие Бога, ont присутствие Бога, commencé à sentir l'existence de Dieu, без упоминания la présence de Dieu, Бога со стороны et преподавателя. cela sans aucune suggestion venant de l'instructeur. И после этого они уже начинали осмысленный поиск Ensuite, религиозно-философских ils ont истин. commencé à chercher des vérités religieuses et philosophiques. И вот именно для людей, которые C'est pour les хотят gens qui veulent сначала comprendre ce qu'est Dieu, разобраться в том, что такое Бог, и лишь потом уже подстраивать свою жизнь et ensuite changer leur vie под selon cette nouvelle vision du новое monde. мировоззрение свое. То есть людей, которые не способны принять, C'est-à-dire les так сказать, gens qui ont besoin de веру. connaissances Для людей, plutôt que la которые foi seule, способны принимать не веру, а знания. Вот для этих людей я сейчас и буду que говорить. je vais parler maintenant. Но для того, чтобы получить эти знания, будет Mais afin de необходимо recevoir cette приложить connaissance, личные усилия по изменению on doit себя. faire des efforts de transformation personnelle de soi. При этом начальными целями, Les premiers вполне objectifs легко реализуемыми в facilement данном пути, accessibles sur cette voie пусть будут хотя бы обретение гармоничного peuvent être l'accomplissement d'une существования existence среди других harmonieuse людей, parmi les здоровья, gens, une bonne создание santé того, что называется et счастьем. faire l'expérience du vrai bonheur. Начнем с этого и Commençons par cela. испытаем это через личный опыт, Faisons-en приложив к l'expérience себе en expérimentant nous-mêmes эти знания la connaissance
которые уже заслужили прекрасную qui службу. s'est avéré être très utile pour plusieurs personnes. Могу совершенно определенно утверждать, что Je peux affirmer sans aucun полноценно doute освоить искусство психической саморегуляции que la seule façon de maîtriser l'art de возможно не l'autorégulation иначе, psychique как через управление функциями est d'avoir le и contrôle sur les fonctions des chakras. подробное знание о чакрах, их функциях, La description о détaillée des chakras, возможностях работы с ними de leurs fonctions, изложены в нашей ainsi que книге des possibilités de travail avec eux, est présentée dans notre livre Écopsychologie. А сейчас в этой нашей сегодняшней беседе я коснусь Permettez-moi только maintenant de той répéter части brièvement les изучения о points чакрах, которые необходимы qui sont для importants pour notre сегодняшнего conversation actuelle. изложения материала. Итак, чакр всего 7. Il y a 7 chakras au total. Они у каждого из нас есть. И в Chacun d'entre голове, nous les в шее, possédons dans в la tête, туловище. dans le cou, dans le tronc. Каждая чакра отвечает за Chaque chakra обеспечение est responsable биоэнергиями, de fournir en bioénergie соответствующего ей сегмента тела. les parties correspondantes du Но corps. это только одна из функций чакр. C'est une des fonctions des chakras. Причем, если чакры загрязнены грубыми Si энергиями, les chakras sont contaminés avec des énergies grossières ou ne sont pas то développés, они не могут успешно ils ne peuvent pas функционировать, fonctionner correctement и отсюда могут возникать и возникают et cela peut avoir pour различные, résultat в том числе тяжелые хронические заболевания, des maladies chroniques от которых очень часто не может помочь медицина. qui souvent ne peuvent être guéries par des moyens Но médicaux. вот если чакры прочистить, расправить, Si on nettoie les chakras, то уже только от этого происходит исцеление от многих cela болезней. apporte la guérison de telles maladies. Но еще более важно, что Mais le point le чакры plus important участвуют в регуляции est que chaque chakra эмоционально-волевой сферы. participe à la régulation de la sphère émotionnelle de l'homme. Например, две головные Par чакры exemple, ответственны за les deux chakras de la tête sont responsables de la fonction de la чакры pensée. Вишудха, за эмоциональное восприятие Le chakra du cou, Vishuddha, est responsable de l'évaluation émotionnelle ситуаций, de имеющих situations qui ont un sens esthétique. Чакра Анахата Le chakra Anahata, – это чакра, которая продуцирует эмоции любви. Именно produit les émotions d'amour. формируются C'est и dans ce из неё chakra распространяются que на nos états d'amour sont состояние produits любви, как психические et состояния. émanés au-delà du corps. В этой же чакре начинает формироваться C'est à измерение l'intérieur de ce chakra que le cœur spirituel commence à se former et à grandir. чакра верхней половины живота, Le chakra de la partie supérieure de l'abdomen ответственна за пищеварительную est систему, responsable du système digestif, за энергичность человека, de son énergie работоспособность. et de sa capacité de travail. Чакра нижней половины живота ответственна за Le chakra de la partie inférieure de l'abdomen est responsable de la fonction reproductrice. за связь Le chakra с le plus накопленным bas, запасом кундалини. Muladhara, est responsable du lien avec la réserve de la Kundalini Уже si elle a été accumulée позитивно развивавшегося человека. par une personne ayant évolué positivement.
Причем важно знать, что чакра Il est Аджня, important de savoir находящаяся в середине que le chakra головы, Ajna, является localisé au виновником centre de la tête, очень многих est людских source de бед. plusieurs afflictions humaines. Это соответствует и в том числе ее Même названию son nom en sanskrit санскритскому. signifie Джня, non мудрая, sage. мудрость. Jna Отрицательная signifie частица. la sagesse. То есть Sage. ее A название est une particule означает négative, не мудрая, c'est-à-dire Ajna просто глупая. signifie non sage, stupide, pour le dire Причем directement. беда здесь, Quel est le что problème? эта чакра является базой Le problème consiste эгоцентризма en человека. ce que ce chakra est à la base de l'égocentrisme humain. Ей нельзя позволять доминировать. Il ne faut pas lui Она permettre de dominer. такого человека, у которого она доминирует, S'il domine, делает сильно il выраженным rend son эгоцентром. hôte une personne égocentrique. Такой человек эгоистичен, Une ревнив. telle personne est égoïste, jalouse, susceptible Очень et многие colérique. люди Plusieurs впадают, personnes люди de la вот этого sorte deviennent психотипа, obsédées впадают в копание в себе. par des états d'examen de conscience. Один очень сильно выраженный такой случай. Je Я me часто souviens d'un вспоминаю, cas semblable. знал одного мужчину, Je connaissais un который homme пытался изучить qui essayait de trouver la source de ses pensées, разумеется, совершенно безнадежно. sans succès évidemment. Вот это одно из крайних проявлений C'est une des manifestations extrêmes доминирования чакры Аджна. de la domination du chakra Ajna. И очень многие люди этого Plusieurs personnes типа превращаются de ce просто psychotype в нытиков и паразитов, se transforment en pleurnichards et parasites, винят всех окружающих. reprochant aux autres leurs calamités et échecs. Но отсюда и психические нарушения, которые Par совершенно conséquent, естественны. ils développent aussi des troubles psychiques. Вот подобно тому, как злобные деревенские собачонки охраняют свои будки, Pareil aux chiens enragés gardant leur chenil на всех. et jappant de Такие люди l'intérieur стоят contre на tous, страже своих самостей, своих низших я, de la même manière de telles personnes gardent leur petit moi, в том числе своими конфликтными выходками. en particulier, en provoquant des Причем conflits такой avec les образ autres. поведения ощущается ими, Ils perçoivent cette façon de se comporter comme la norme. им кажется, что и все люди такие же, как они. Ils croient que tous les gens se comportent ainsi И что главная суть жизни et que l'essence de la vie – это как раз взаимная борьба. se compose de luttes réciproques entre égaux individuels. И они могут даже обосновывать такой свой стиль Ils жизни peuvent même justifier un tel mode de vie лозунгом борьбы за выживание. avec la devise lutter pour sa survie. Еще хуже бывает, если аджничность сочетается C'est encore pire si de tels traits agniques с чакрой манипуры, sont complémentés de l'hyperactivité du chakra Manipura верхней половины живота. situé dans la partie supérieure de l'abdomen. В таких случаях формируется аджнический манипурный. C'est le cas du psychotype agnique Наиболее manipurique. яркое его Sa проявление manifestation la plus manifeste вечно раздраженные, недовольные всем и всеми люди.
est les gens qui ne sont jamais satisfaits de rien Их именуют et de chacun, самодурами. irrités et agressifs. Что такое самодур? Это дурак, дурной, Un tel exemple глупый, est une personne folle et даже méchante, обладающий повышенным самомнением. une imbécile possédant le Таких sentiment de можно называть suffisance. агрессивными примитивами. De telles personnes peuvent également être décrites en tant que primitifs agressifs. Для них в том числе характерна Un de пьянство. leurs traits caractéristiques est la disposition à Таким l'alcool. образом они De cette façon, успокаивают нервы. ils calment leurs nerfs. И есть ряд психотипов человеческих. В соответствии Il y a plusieurs с autres psychotypes интенсивностью humains выраженности тех selon или la иных dominance чакр. de certains chakras. Но это мы подробно описывали в книге «Экопсихология», Mais nous поэтому n'allons pas en parler maintenant, сэкономим время. Об car этом ce говорить sujet много est не couvert en буду. détail dans le livre Écopsychologie. Но отметим противоположный вот этому аджническому или Laissez-moi simplement аджнически-манипулярному vous faire психотипам. remarquer qu'il y a un psychotype à l'opposé de l'ajnik manipuré, Другой психотип – le анахатма. psychotype anahatique. Это люди-сокровища в человеческом обществе. И Les personnes de ce это psychotype есть sont des наиболее trésors dans la société humaine. перспективные в эволюционном отношении Ce sont les âmes les plus prometteuses du point de vue évolutionnaire. хотя они сами иногда и страдают от агрессивных примитивов, Bien qu'ils puissent но souffrir они des это attaques те, de primitifs кто уже agressifs, взошли на духовный путь, ils sont ceux qui ont déjà mis un pied sur le chemin или как минимум spirituel. стоят на нем, хотя по нему можно еще и двигаться. Au moins, Для этого ils надо sont sur знать ce как. chemin, bien qu'il soit mieux de s'y engager entièrement. Ils ont seulement besoin de connaître la façon de procéder. Иисус Христос учил, Jésus что Бог a есть enseigné любовь. que Dieu est И это amour. же подтверждают все другие божественные. Cette vérité est confirmée par tous les enseignants divins. Причем приблизиться к Богу, а это есть La мечта seule façon de s'approcher de Dieu, всех верующих в бытие le Бога rêve de людей. plusieurs croyants, Приблизиться к Богу можно не иначе, чем через постепенное est en devenant уподобление progressivement себя Ему. semblable à lui. Иначе говоря, мы должны En тоже d'autres termes, превращать себя в nous любовь. devons nous transformer en amour. И знание о чакрах вполне конкретизирует Le savoir au sujet des chakras как это главное fournit des informations nécessaires Бога можно в себе sur la manière que l'on обрести peut и développer en soi развивать. cette qualité principale de Dieu. Ведь эмоции нежной Les влюбленности, sentiments d'amour, tendre, заботливости, attention, восхищения мудростью, admiration почитания et respect pour la ее, sagesse, также эмоции любви ainsi que устремленности l'aspiration к et l'amour envers le Créateur, Все эти эмоциональные состояния tous ces рождаются sentiments и поддерживаются naissent et sont именно soutenus в чакре Анахати. dans le chakra Anahata. Вот в чем ее роль в духовном развитии C'est la человека. fonction de ce chakra dans notre développement Без spirituel. того, чтобы она начала исправно работать, Si ce chakra ne fonctionne pas ни у кого correctement, нет возможности on ne peut pas avancer rapidement быстро и эффективно двигаться et духовно. efficacement sur le chemin spirituel. Только развивая себя в C'est качестве seulement en se духовного développant en tant que cœur spirituel
человек может обрести также que l'on peut истинную acquérir силу, la vraie force spirituelle чтобы и подойти к прямому познанию Творца permettant de и s'approcher de прямому l'expérience общению с personnelle Ним, directe du слиянию с Créateur Ним в итоге, et la fusion но avec lui. также и для того, чтобы противостоять Cela permet aussi de faire face au mal окружающему каждого из нас existant злу. sur Terre. И вот вопрос, возникающий Il y a une у question некоторых souvent людей, soulevée а par un хорошо certain ли nombre de воспитать personnes. Est-il аната, bon d'avoir un anahata изучаемый développé, другими людьми, mais d'avoir à примитивными subir les существами attaques des gens примитивными? primitifs et méchants? Вот этот вопрос, на этот вопрос я уже J'ai ответил. déjà répondu à cette question. Нужно стать именно большими духовными Nous devons существами, devenir de grands через cœurs это приблизиться spirituels к Богу, к Творцу. et devenir И вот ainsi тогда мы plus proches de Dieu, обретаем du защиту Créateur, и способность et ensuite противостоять nous aurons sa злу. protection et aurons la capacité de faire face au mal. Важно также понимать следующее. Il est important de Если comprendre мы la chose приучаем suivante. себя при жизни на Земле Si nous к nous грубым habituons au cours de notre vie sur эмоциональным Terre состояниям, aux états émotionnels grossiers, что такое эмоции? que Это sont les состояние émotions? нас как сознания. Ce sont des états de notre Оставшись être comme conscience. после смерти физических тел Après notre mort, с материальным миром, мы как сознание остаемся nous continuerons à vivre dans в ces том états de статусе, conscience к которому мы себя приучили auxquels nous nous sommes при habitués жизни durant здесь. notre vie. Эмоции – это состояние сознания. Les émotions sont des états de Мы приучили conscience. себя к грубым эмоциям, Si nous avons и pris в этом l'habitude состоянии d'être мы dans и des états продолжаем émotifs существовать. grossiers, nous continuerons à vivre dans ces Среди, états où, среди себе подобных, parmi les autres âmes semblables à nous, в том эоне, в той пространственной мерности, dans la dimension spatiale в той correspondante, локе, на разных языках, éon, loka, одно и то же en имеет в d'autres виду langues, свои il y a многомерности différents mots pour в dénoter les многомерном strates абсолюте. multidimensionnelles de l'absolu. И вот мы среди себе подобных продолжаем Donc, свое nous существование. continuerons à vivre parmi d'autres êtres semblables à nous, И это и будет адом, et ce sera l'enfer если мы приучили себя к адским, то есть грубым si nous состояниям nous sommes себя как habitués сознаний. aux états d'êtres infernaux, Если же grossiers de мы la приучили conscience. себя к состояниям Si nous avons pris l'habitude утонченной de vivre dans des états d'amour любви, et de заботы, considération, то мы будем пребывать alors nous continuerons à vivre среди dans подобных ces états себе, и parmi это d'autres gens называется semblables à рай. nous. C'est le paradis. Ад – это помойка эволюционного L'enfer est la poubelle du processus Это та évolutionnaire, самая тьма внешняя, где l'obscurité власть extérieure, по определению là où il y a des pleurs et des тьма grincements de внешняя dents, по отношению к абсолюту, selon les dires de Jésus-Christ. Extérieure, по отношению par к rapport à Богу в l'absolu, смысле абсолюта. Dieu dans l'aspect de l'absolu. А рай – это то место, откуда Le мы paradis est потом l'endroit сможем очень успешно d'où nous serons capables de continuer avec succès notre évolution personnelle. Есть мнение о том, что Il y a une opinion selon laquelle обретается вследствие l'homme каких-то atteint le конкретных paradis поступков grâce à l'exécution de certains actes или благодаря ou grâce членству в à какой-то l'appartenance à той une или иной certaine религиозной organisation организации. religieuse. И
сейчас слушающим меня должно стать Mais vous pouvez понятно, что comprendre это ложь. maintenant que ce n'est pas vrai. По-моему, я достаточно весомо разъяснил, Je crois avoir expliqué tout à fait clairement вследствие чего и как pourquoi мы et оказываемся comment nous в allons en аду enfer или в раю. ou au paradis. Могу сказать, что разумные люди понимают это легко. Cela est facile à comprendre pour n'importe quelle personne dotée de raison. И вот что же делать тем, кому дорог принцип любви, Ainsi, que devriez-vous faire si vous estimez le principe d'amour кто хотят полюбить Бога или уже любят Его? et croyez en l'existence de Dieu? Что делать дальше? Que faire ensuite? И вот дальше надо, как тоже, наверное, уже стало понятно, La скорее réponse à всего, cette question doit être claire pour vous maintenant. растить себя как сознание в качестве Nous devons nous développer en tant que cœur spirituel и через это мы и к Богу et grâce à cela devenir de plus en plus près de Dieu, приближаемся. qui est amour. И через это мы обретаем личную силу, C'est de cette manière que nous pouvons acquérir la force которая нам может personnelle противостоять злу, окружающему нас на nous земле. permettant de faire face au mal. Важно еще раз подтвердить, Il est что important de души souligner способны изменять себя qu'une âme peut se и transformer качественно, то есть qualitativement отбрасывая пороки и en abandonnant активно les vices взращивая в себе et en se développant et en позитивные качества, développant des qualités positives. а также души способны Une расти. âme peut aussi grandir quantitativement. И вот наиболее выгодный вариант и Et la единственный meilleure вариант façon, развития себя как души, la seule façon de готовой se обрести développer en tant qu'âme на духовном пути, ayant comme but de это réussir sur le chemin количественный рост spirituel себя в качестве est духовного. la croissance quantitative de soi comme cœur spirituel. Мы можем расти Nous pouvons grandir сначала внутри чакры Анахаты, d'abord à l'intérieur du chakra Anahata потом до et величины ensuite en нескольких dehors de метров, celui-ci, à une grandeur de plusieurs mètres, ensuite de kilomètres световых лет. et même d'années-lumière. Это не Ce n'est фантазии, pas une fantaisie parascientifique, а совершенно прямой mais une опыт expérience тех, directe кто pouvant être expérimentée работали par над собой в ceux этом направлении. ayant travaillé sur eux dans cette direction. Итак, смысл наших жизней здесь на Земле Donc, le sens de nos состоит vies в sur том, Terre чтобы развивать себя consiste au développement de nous-mêmes до той степени, чтобы стать jusqu'à ce que nous достойными soyons dignes приблизиться к обители de nous approcher de la demeure du Créateur в многомерной dans l'univers вселенной, в многомерном multidimensionnel, абсолюте dans l'absolu multidimensionnel, и влиться в него. et fusionner là en lui. Причем принимает в себя он только тех, кто тоже, Il как reçoit он, en lui seulement ceux стали любовью. qui sont devenus amour comme lui. Других возможностей для познания Бога, Il n'y a nulle autre possibilité de le connaître, явного, так чтобы можно было видеть, de le voir, обниматься, de сливаться, l'entendre, вливаться, de срастаться. l'étreindre, de fusionner Других avec lui. возможностей для этого не существует. Il n'y a aucune autre façon de procéder. И вот для людей, которые только начали Pour certaines personnes этот путь,
qui débutent sur Со ce временем chemin, этот путь может растянуться надолго. cela peut être long. Для кого-то он более короток, для кого-то более Pour длительный. d'autres, cela В peut être plus зависимости rapide. от того, как мы жили Cela раньше. dépend de la manière dont nous avons vécu auparavant. И вот что будет, что мы получим в самое Que nous ближайшее время, arrivera-t-il если пойдем quand nous этим путем? commençons à nous transformer de la sorte? Самое первое, это мы сможем La première почувствовать chose состояние любви. et la plus importante Не est que nous devenions capables de сексуальной connaître страсти, не l'état сексуального d'amour. хотения. Je Очень ne parle многие pas люди ici de passion под словом sexuelle, любовь, car plusieurs к personnes comprennent сожалению, seulement понимают l'amour только en это, tant qu'acte sexuel. хотя это на самом деле вовсе не любовь. Non, c'est de la passion, pas de l'amour. И вот эти, если идти правильным путем, то вот Si nous эти marchons sur le droit chemin, эпизоды состояния любви alors ces états вовсе d'amour ne seront pas будут que de краткими courtes эмоциональными périodes d'élévation émotionnelle, а это весьма быстро станет основным фоновым состоянием. cela deviendra notre principal état d'être. Исчезнут эмоции, которые разрушали Les émotions нас destructrices самих, et désagréables, telles que неприятие, l'aversion, ненависть, la haine, раздражение, l'irritation, страх, la peur, тревоги, l'envie, l'impatience зависти, нетерпение. partiront. Исчезнут болезни, которые были вызваны этими эмоциями. Les maladies provoquées par les émotions négatives Изменится dominantes биополе seront elles aussi человека, который guéries. преображает себя в любовь. Le champ énergétique de l'organisme changera lui Теперь aussi. другим людям будет приятно с ним общаться. Il sera plaisant pour les gens de communiquer Они avec будут vous, сами тянуться к нему. d'être avec vous. Появятся новые искренние Vous vous друзья. ferez de nouveaux bons amis. И у такого человека очень быстро появится то, чем на Une самом telle деле personne reçoit très vite делиться с une другими connaissance pouvant être partagée avec людьми. Это d'autres. те знания, как нужно правильно La приобретать. connaissance concernant ce que nous devrions faire afin de nous transformer aux yeux de Dieu. И очень скоро появятся еще более значимые друзья, Et bientôt, vous aurez de nouveaux amis, les esprits saints, которые станут явно ощущаемыми. que vous sentirez bien. Святой Дух из некого L'Esprit Saint se символа transformera становится alors реальным. pour vous d'un symbole en réalité. И надо понимать также, что Святой Дух это собирательное. Il faut également comprendre que l'Esprit Saint est une На notion самом деле collective. святых En духов fait, очень много. il y a plusieurs esprits saints. Это в прошлом люди, Ce sont les êtres которые доросли до слияния с qui, Творцом dans le passé, se sont développés jusqu'à la и fusion теперь avec le исходят Créateur из Творца et qui maintenant viennent de с lui целью помощи воплощения. avec le but d'aider les êtres incarnés. И по мере того, как мы сами совершенствуем En nous себя, développant, приближая себя к nous nous Божественному, approchons de la divinité. святые духи становятся все более и Nous более pouvons ainsi plus facilement percevoir les esprits saints. понимаемыми, ощущаемыми нами. Их можно Nous pouvons видеть, les voir, их можно слышать, les вести entendre, диалог. converser avec eux. Это реальность. C'est la réalité. Существуют вполне естественные способы Il y a des moyens naturels afin de développer l'amour cordial en soi. это прежде всего все то доброе, Ce sont, en premier lieu, toutes les bonnes choses rattachées à la sphère reproductive. это
сексуально окрашенная нежность. une sexualité libre de l'ego, Это la tendresse, забота о детях. l'attention portée aux enfants. Также весьма важным фактором в развитии, в позитивном развитии человека Un autre aspect important слияние с красотой dans le природы, développement слияние с positif de красотой l'homme est окружающей. l'harmonisation émotionnelle avec la beauté Это и subtile, красота природы, la beauté de la nature, это и красота гармоничных, la beauté harmonieuse du corps humain, это красота, la которую beauté дали que nous памяти pouvons retrouver dans l'art, разные жанры, dans différents types d'art, разумеется, не non извращенные. corrompus évidemment. Но помимо этих естественных, существуют также Outre ces искусственные méthodes приемы, naturelles, il y a également des méthodes auxiliaires которые помогают нам, pouvant nous aider ускоряя наше en accélérant notre développement spirituel. Среди них приемы самые начальные – это очищение Les méthodes и de base развитие, sont destinées au nettoyage et au développement des прежде chakras, всего, чакр du анахата. chakra Anahata en premier lieu. Причем очень важно подчеркнуть, Il est что important de mettre l'accent sur le fait гораздо быстрее qu'un мы avancement будем rapide dans развиваться cette в данном direction направлении не в городских квартирах или офисах peut être самого réalisé si on travaille en nature, а среди именно живой plutôt природы. que dans un appartement ou un bureau en ville. И тихие Les états уютные tranquilles, утренние calmes, или au вечерние lever et au вдохи, coucher du soleil, свет солнышка la lumière du soleil рано утром étant la meilleure de всего toutes или le matin ou вечером, le soir, общение с лучшими l'observation des птицами, meilleurs chanteurs parmi les oiseaux, наблюдение за жизнью, l'observation de la nature et de ses animaux, за естественной жизнью многих животных, особенно подрастающего поколения, surtout les jeunes. эмоциональная сонастройка со всем этим будет Contribue способствовать grandement à progresser sur le chemin spirituel en s'y прогрессу. harmonisant émotionnellement. И на фоне всего этого Et sur общение une telle toile de с fond, этими духами, нашими notre божественными communication avec les esprits saints, nos enseignants будет гораздо divins, более успешной. aura davantage de succès, Особенно если мы имеем в своем распоряжении surtout si nous connaissons des lieux de места силы, pouvoir которые étant des lieux de travail рабочими. d'enseignants divins. Ну а теперь мне остается только показать некоторые приемы, Et maintenant, permettez-moi de vous montrer quelques имеют смысл méthodes начать работу над qui собой. peuvent être utiles dans ce travail, В частности, приемы того, как можно легко en particulier la отделяться от manière nous своей permettant материальной de nous плоти, séparer du corps не matériel, совсем, разумеется, а лишь на время évidemment тренировок. pas pour toujours, mais pour le temps d'un entraînement méditatif. Единственный верный способ La seule façon осуществления correcte de этого – faire это cela выход из est de чакры sortir анахата. en tant que cœur spirituel développé du chakra Anahata, Собою, выход с собою, как духовным сердцем. Научившись этому, мы на все ayant 100% maîtrisé cela убеждаемся в том, complètement, что мы не есть
Nous pouvons avoir la certitude que nous ne sommes pas des corps. Кто же мы? Que Мы sommes-nous? души или Nous sommes сознание, des âmes, des consciences, вполне способные capables ощущать de se себя и в percevoir pas теле, uniquement и dans un вне corps, его. mais à l'extérieur de celui-ci aussi. Страх перед смертью тела после этого La peur de la mort du corps исчезает. disparaît alors. Зачем же мне бояться смерти тела, Pourquoi если я devrais-je могу craindre la mort du существовать corps и без него? si je peux exister Но facilement это не sans lui? значит, ни в коем случае мои слова не Mais en следует aucun cas ne расценить devrait-on как призыв interpréter mes к paroles comme un расставанию с appel телом, à abandonner когда с notre телом нам corps s'il est вновь plus будет facile жить. d'exister sans lui. Это было бы совершенно Ce неверно. serait une Эти mauvaise тела нам décision. даны для чего? Для того, чтобы в них Pourquoi именно avons-nous besoin de nos мы corps? могли бы совершенствовать Nous en себя. avons besoin pour nous Тела développer. нам нужны. Они даны нам Dieu nous fournit des Богом corps для того, чтобы мы afin que nous имели puissions возможность poursuivre notre пройти route очередной участок sur le на reste de его notre пути, chemin, пройти очередной этап l'étape своей suivante de notre личной évolution spirituelle духовной personnelle. эволюции. Это очень важно для людей Il est très important pour понять, chacun de наконец, comprendre что мы не есть материальные qu'ils ne тела. sont pas des corps matériels. Ведь это знание отсутствует в менталитете Malheureusement, даже тех la масс grande людей, majorité de ceux se considérant которые считают spirituels себя et croyants религиозными, верующими en в l'existence de Бога. Dieu n'ont pas cette connaissance. Обратим внимание, что в переводе Нового Permettez-moi de vous Завета faire на remarquer русский que même язык, dans la как и, traduction du наверное, Nouveau и Testament на некоторые en другие russe языки, et probablement dans d'autres langues, присутствуют такие выражения, как «моя душа», «твоя душа». il y a des expressions telles Я que даже mon âme, ton слышал âme. такое J'ai même глупое entendu une expression farfelue словосочетание, comme как «потерять perdre son жизнь». âme. Но ведь человек и есть Mais l'âme, душа. c'est ce que l'homme est. Человек есть душа, сознание, а не тело. L'homme est une âme, une conscience, et non pas un corps. Даже всем известный международный радиосигнал СОС, Le signal international bien connu SOS, СОС, то есть спасите Save Our наши души, Souls, столь же абсурден, est également absurde, потому что ведь речь в этой формуле идет о спасении Cela implique un appel à l'aide afin de sauver des corps, pas des âmes. души же. La Спасать façon de надо sauver совсем notre иначе. âme est complètement différente. Разъяснением религиозно-философских C'est par le biais d'explications de vérités philosophiques religieuses, приемом par le biais d'apprentissage de méthodes d'autorégulation psychique. и нет также никакого смысла плакать и Et горевать cela ne по fait également aucun sens d'être en deuil pour des gens décédés, физические тела. pour ceux qui ont quitté leur corps physique. Ведь они живы, Ils sont vivants. умерли лишь их тела, C'est seulement leur véhicule temporaire, leur corps, qui est mort. и за жизнь своего тела цепляться Cela ne fait également aucun sens de se cramponner à la тоже survie du corps quand la mort frappe à notre porte. важно другое, как была прожита жизнь в теле, Une chose est beaucoup в plus какой мере importante, удалось la реализовать manière dont j'ai vécu ma vie. Dans quelle mesure смысл своей ai-je жизни. réussi à réaliser le but de ma vie dans ce corps aux yeux de Dieu? Так что давайте спешить именно стать лучше. Donc, dépêchons-nous de devenir meilleurs. И теперь важно то,
Nous savons maintenant comment faire. Fin de la première partie. Auteur et directeur du film, Dr Vladimir Antonov. Traduit par Christian Lirette.